Заключительный матч осенней части чемпионата Украины по футболу проходил далеко не в футбольных условиях. И, конечно же, спасибо большое в кавычках и футболисты, и болельщики должны сказать чиновникам профессиональной футбольной лиги, которые сделали все возможное, чтобы именно в таких условиях завершался чемпионат в 2007 году. Титаническими усилиями работников стадиона все же удалось подготовить футбольное поле к этому матчу, хотя еще накануне здесь лежал внушительный снежный покров. При этом игра смотрелась весьма симпатично. Наставник Таврии Михаил Фоменко после львовского фиаска отказал в доверии Тодичу и Амока и, перестроив оборонительные порядки, добился желаемого результата. На правом фланге был заметен Йокшас гораздо свежее выглядел и дохор, а Любенович, судя по всему, под занавес сезона стал настоящим диспетчером команды. И не случайно именно он забил решающий в этом матче гол, но до этого момента немногочисленным зрителям команды предложили несколько острых футбольных блюд. Хорошую атаку Ворсклы завершил ударом выше ворот Кравченко. А момент на 21-й минуте, когда головой пробивал по воротам хозяев Грумич, вызвал активные споры на поле. Однако арбитр встречи Анатолий Жасан в действиях Першина криминала не усмотрел. Вратарю же гостей Долганскому в первом тайме по-настоящему пришлось вступать в игру лишь на 30-й минуте, когда он блестяще среагировал на на прострел с правого фланга Галюзы. Могли и гости открыть счет, когда после подачи углового опасно пробивал головой Цури, но мяч ушел выше перекладины. А под занавес первого тайма состоялся единственный в этом матче гол. На удар Любеновича метров с 25 Долганский среагировал с опозданием и счет был открыт. В перерыве в очередной раз порадовали своим мастерством парашютисты спортивного клуба «Пара Крым», ставшие доброй приметой победных матчей Таврии на своем поле. Первая же таврийская атака во втором тайме могла завершиться вторым голом, но прорвавшийся к воротам Гоменюк был остановлен голкипером гостей, как показалось нарушением правил. Но судейский свисток молчал, и матч продолжился с еще большим преимуществом хозяев. Сначала классический выход 3 в 3 с участием Гоменюка, Любеновича и Дохора завершился острейшим, но нерезультативным прострелом. А затем в течение одной минуты чудеса реакции продемонстрировал Долганский. В первом случае он среагировал на прицельные удары Дохора, а буквально тут же обезвредил выход Гаменюка один на один. Красиво пробивал капитан Таврии под занавес матча, но мяч ушел в сторону от правой девятки ворот полтовчан. В компенсированное время гости успели схлопотать желтую карточку Грумич, а Кравченко и вовсе был изгнан с поля, нелитературно пообщавшись с арбитром. На зимний перерыв Таврия ушла, занимая шестое место в турнирной таблице. Борис Левин, Евгений Стариков, 12 минут новостей.